Итак, я на объекте, сейчас жду друзей, и когда они приедут, тогда мы пойдем в убежище наше. Я не знаю, было ли слышно в предыдущем кадре меня, но ладно, еще раз повторюсь. Всем привет, это шестая серия проекта «Ветер прошлого» о реставрации заброшенного убежища. Ну, они должны были скоро приехать, поэтому пока будем ждать, а может, вон и они уже. Нет, не они. Ладно, включусь, как они приедут. Вторую она прикрыта. Я ее не открывал до конца. Вот смотри, на полу. Вася, она закрыта. В смысле? Держи. Блядь. Твои ПДФ, сука. Там кавки. Фу-фу-фу. Давай я открою. Перчатки возьму. Подержи камеру, блядь. Конченый. Что там, на цепь закрыли, что ли? А что там, на лопату опять? Может, стул берем? Или на что? Я нихуя не... Она открывается же, блядь. На чем она там? На цепи? Сейчас. Такая Ни на чем она. сигналка сейчас такая. Это стой. Че? Просто тряси вперед-назад. А? Сейчас такая сигналка. Давай, там железка. На, давай я вот трясу. Ты снимай, нормально, не любить. Надо, потом говоришь. Не, ну правда, если сигнал сразу. Там железка. Может, рабочий здесь? Со стороны повесить. Я заебали. Слушай, а что нет? Что? Самокат повесить. А, вот, блядь. Реально, и тут самокат повесить. Извини, рабочий повесить. Правильно, не купил, все будет. Сейчас. Да что, там держится, не пойдет. На лопате опять. Лопата советская держит. Она реально держит крепко, лопату ебучую. Давай, О, щел. Это это койка ведь, это кусок койки. Я смотрю, вообще охуели, блядь. Давай, Я снимаю на. Сука, блядь, еще спиздили наверх. Еба! Мы тут простор стало. Пидорасы! Вообще охуели. Блять, портики брали? А может, они тут тоже будут чинить, как бы, бомбать? Ага. По-моему, они не чинят. По-моему, они... Это наше. Вот светите мне на перчатки, дайте руки протру. Пидорасы, блядь. Вообще охуели. Просто ёб твою мать. Телефон нормально. Пошлите попробуем свет. Сейчас я руки протру хотел. Блять, правда, давайте вот там замок повесим для них. Короче, а откуда они приходят? Ух, Они через главный вход. Они через парадку заходят. А, нет. Ух, нихуя. Погнали. Покажи. Покажи, там решетка есть? Там есть решетка? Хуй знает. Там гермуха и решетка. А тут камер нет, а то, блядь, ходим. Меня больше волнует насчет камеры, а то, блядь, мы тут ходим как герои, блядь. Вот отсюда не приходят. Фокинг. Вот отсюда? Да, это главный вход. Он на завод ведет. Ага, вообще охуели. Давайте, блядь, тоже. В Германии. Давай реально, сука, долго их закрой замок. Чтоб они не ходили. Заебали. А кто тогда? Да рабочие это делают, нахуй. Только нахуй. Помните, мы тоже штук ставим? Вот сюда, блядь. Или, блядь, замок повесить. Это кровать следующая. Слушай, мне кажется, они чинят. Они же, видишь, доски ровно так сложили все. Тихо ты. Масло замок есть? Есть. Висит. Видишь, они же доски все ровно сложили. Мне кажется, они что-то делают. Не, круто будет, если они хотят реставрировать. Только нас, наверное, пошлют нахуй. А, слышь, ебать. А хули они там делают?
Блядь, щиток спиздили. Наверное, рабочий. Да, главный вход. Че, гермуху прикроем? А? Они думали, мы их не переиграем? Дверь номер 1, вот это главный вход. А может там с той стороны им сплить? Давай гермуху потрогай чуть-чуть. О, стой, слушай, держи камеру. Да похуй. Не, она не крутится почему-то. Не, нихуя не работает. Давай. Ставит. Да подопри, блядь, как-нибудь. Во, блядь, вот туда. И как-нибудь тебя штурвал. Все. Война с буржуазией, блядь. Капиталисты, блядь. Хочу, блядь, наш бункер захватить, уёбки, блядь, нахуй. Давай, Какая-то хуйня. Идёт. Сука. Сейчас. дай телефон отключу. Открываем дюмку, где ходят рабочие. А их нет, наш комбат трогать. Нет. Сейчас. Вот, видишь. А, слушай, блядь, а можно на главном входе нам замок повесить, вот прикольно ходить там. Вот. Замок спит. И чё? Ну, блядь, купай. И еще, да. Да, а кто обещает, это только старые руки, почему сейчас этим действием мы делаем так, что они на пульс не будут сюда. А? Ну, такие, блядь. Еще компания идет. Выкинешь. Ебать. Замок это мусор. Замок это мусор, блядь. Да если, ну. Блядь, а мы должны следить. Давай, давай, включай. Они сейчас в главный вход, блядь, войдут нахуй. И нас будет. Да похуй. Я думаю, нормально. А как они вытащат? Товарищ, скажите пару слов. А? А как ты загнешь? Товарищ, можете сказать какие-нибудь пару слов? Какие? Каких-нибудь? Ваши эмоции, ощущения? Ну теперь они не залезут. Сейчас подожди с главного входа. Это главный вход. А, ну запасного входа. Ну, допустим, они ее откроют, но хуй не вытащат. А мы еще и эту закроем к хуям. Смотри, а, блядь, на соус я должен. Сколько тут надо детям будет ждать видос? Сейчас еще раз, блядь. И потом даже что-нибудь выписал. Я ничего не брал. Я себя сравнил. Я хочу сейчас. Видишь? Блядь, там надо погнуться, то есть как погнуть. Она ж пизда такая лютая. Вот так минутка. А если гермой как-то погнуть? Гермой. Тихо, ты будешь цензуру вставить, ты че? Я похренею. Нет, сейчас. Как тебе, сука, падает. Вот что значит плохо физику Надо учат. попрыгать. Попрыгать. Убери. Вон замок висит. Я его повесил. Держи. Вот это ты. Подержи камеру. Интервью сейчас записываю будем. Да-да-да, в кабинете мы обязательно интервью проходить. Бля, Евгений, не зря ремень дал. Какая? А у меня нормально. Смотри, какой у меня ремень. Я вот твою мать. Смотри, у меня какой ремень. Сука, я такой же хочу купить. Я такой же себе хочу. Серпом. Обоссалась. Гермуха обоссалась. Это кровь пошла такая. Потом это... Ай, блядь. Приведут сейчас это. Да, еще как нам поебало дадут за такую хуйню. А мы такие, бля. Себе все вот это хуй себе. Я снимаю. Ну я тоже. Блядь, сколько цифр надо писать?
бабы. Видишь, что нет? Не вспоминай себе. Итог работы, замок и кусок арматуры. Хер этим рабочим. Рабочий. Слава КПСС. КПРС. Я тебе фотки доделаю. Да, ты тут до конца дофоткали, короче. КПД. ВКПД. Ох, сюда всех ВКПД. Сталкер, Диггер, Сталкеровский союз. Союзная коммунистическая партия Диггера. И сталкеров, блядь. Стой, погоди. Я, короче, грозился, да, что я, короче, все отсюда. Типа, если кто-то реально их робит, я тупо все прочь и продам. Что ли? Продам. Не знаю. Нахуй. Дай фотки тоже понаделаю.